Сегодня в Чебоксарах стартовала осенняя сессия Государственного совета. В таком составе депутаты работают уже год. За это время Госсовет 7-го созыва принял 121 закон, еще 17 были в повестке сегодняшнего заседания. Среди основных – разграничение полномочий бюджетов в связи с муниципальной реформой, смена официального публикатора законов парламента. Депутаты рассмотрели проект закона, по которому предоставляется бесплатное двухразовое питание школьникам, детям добровольцев, проходящих военную службу в батальоне связи «Адал», а также погибших военнослужащих и сотрудников Росгвардии. Особенность сегодняшней политической ситуации перед сессией во время, наверное, ощущал каждый депутат. Не случайно опытный Игорь Маляков нарушил протокол, высказался раньше спикера и предложил принять соответствующее времени решение. Однако депутаты решили не спешить. Общую характеристику ситуации, направление работы дал Леонид Черкесов. Нашу с вами первоочередную задачу я вижу в том, что открыто и ясно донести позицию руководства страны до жителей республики. Многие из вас являются руководителем предприятий и организаций. Поэтому прошу, отнеситесь к новым условиям политической и социально-экономической жизни со всей ответственностью, с позиции государственных интересов и единства российского народа. Сегодня депутаты рассмотрели законопроект о бесплатном двухразовом питании для детей военнослужащих, которые участвуют в специальной военной операции. Предоставляющим право на бесплатное двухразовое питание в общеобразовательных организациях, находящихся на территории Чувашской Республики, обучающимся по программам начального, основного, среднего общего образования, являющимся членами семей лиц, проходящих военную службу в батальоне связи «Адал», военнослужащих лиц, проходивших службу в войсках Национальной гвардии Российской Федерации. На эти цели будут направлены средства из республиканского бюджета. В 2022 году выделят 1 миллион 138 тысяч рублей, а далее сумма вырастет в 2 раза. Поддержали депутаты и законопроект о поддержке IT-компаний. Малому и среднему бизнесу в Чувашии установят пониженные налоговые ставки. Чтобы создать одно рабочее место в сфере IT, нужно потратить до 100 тысяч рублей, а зарплата, которую мы платим специалистам, одна из самых высоких вообще в нашей стране. НДФЛ – это у нас региональный налог, поэтому если мы создадим условия, где айтишные компании смогут размножаться, мы только выиграем. Поэтому я считаю эту отрасль критической для экономической безопасности нашей страны, и принятие этого закона, который устанавливает налоговые льготы, станет существенным подспорьем для нашей отрасли. И вот у нас, у айтишников, появятся в условиях санкций лучшие условия для развития бизнеса, для создания новых рабочих мест и привлечения квалифицированных специалистов. Изменится с 1 января официальное издание, которое будет публиковать законы и распоряжения органов власти. Федеральный закон разрешает доводить до населения такую информацию с помощью сетевых изданий. Законом предусматривается изменение с 1 января 2023 года официального публикатора актов главы Чувашской Республики, актов Кабинета министров Чувашской Республики и нормативных правовых актов органов исполнительной власти Чувашской Республики, а именно газеты «Вести Чувашии» на сетевое издание «Право21.рф». Невозможно и неправильно бесконечно поддерживать то, у чего нет будущего. Невозможно ностальгировать по доставке корреспонденциями какими-то там, я не знаю, на лошадях там. За это цепляться нет абсолютно никакого смысла, и тем более тратить на это сегодня деньги, потому что, по-моему, у нас и в стране, и в Чувашской Республике есть на что деньги тратить. Нужно бросать силы сегодня на будущее, нужно создавать условия доступа, в первую очередь, в интернет и к тому, что человек сам хочет определить для себя как важный источник информации. Поэтому Министерство информационной политики я здесь полностью поддерживаю. Сейчас это сетевое издание зарегистрировано как средство массовой информации, и издательский дом «Хыбар» приобрел доменное имя. Депутаты приняли ряд законопроектов, устанавливающих границы муниципальных округов Чувашии. Они будут соответствовать границам муниципальных районов, установленным ранее. Парламентарии также решили увеличить штраф за безбилетный проезд до 500 рублей. Татьяна Молокова, Николай Скворцов, Республика.